Проблеми постачання питної води обговорили спеціалісти на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Зміївської райдержадміністрації. Це один з пунктів порядку денного. Проблеми зі сталим водопостачанням є навіть в райцентрі. Я не сказав би, що тут у нас не достає дебіта води, води достає. У нас скважин достатньо і ви знаєте, всі Омжанське водозаборі, який мощний водозабор. Сети у нас как бы проложены, но есть проблемы почему? Потому что э, сети эти не менялись годами, десятилетиями. И естественно, если сеть отработала свое, значит, естественно будут порывы и так далее. Вот, поэтому и есть выключение. Вот и э, продолжаются ремонты для того, чтобы мы подсчитывали, для того чтобы поміняти, скажем, проблематичне участки, но очень много потрібно денег. Та щот ідеть на мільйони гривень. По селам ситуація гірша в бірках трубопровідні мережі зношені вже на 50% часті пориви. Глибинна свердловина на все село одна з подальшої води на гору виникають проблеми. В лимані відключення води теж справа звичайна, але це пов'язане не лише з технічними причинами. В зв'язку з тим, що ми всі знаємо село Лиман, знаємо скільки там теплиць, Вот, знаем, как люди занимаются, это э, хорошо, вот, это большое подспорье, видимо, для людей. Но, тем не менее, есть несанкционованные врезки, вот, которые никто как бы не видел, и они есть, они существуют. Вот, есть э, неучтенный разбор воды, вот, и в связи с этим соседи и жители лимана, они страдают, потому что э, того дебета воды, который положен, э, который как бы... Нужен для забезпечення села стабільною водою, значить його просто не достає із цього большого розбору. Нова свердловина в Лимані вже будується, проте коштів не вистачає. Андрій Кізілов, директор КП сервіс, каже, що до нього як до керівника установи ніяких претензій бути не може. У підприємства не вистачає коштів для того, аби забезпечити стале водопостачання мешканців району. Що Ви сказати. Ви всі знаєте, що «Зміївсервіс» поставляють воду. последние полгода. До этого было другое предприятие совершенно с другим руководителем. И, к сожалению, при реформировании этих предприятий не были предусмотрены средства на техническую документацию ни на водогоны, ни на скважины, ни на что. Если формально подтвердить вопрос, то на протяжении последних двух лет не имеет права ни одно коммунальное предприятие на территории ЗМИО поставлять воду. Лицензии нет ни у ЗМИО-сервис, ни у бывшего предприятия ЗРКЛК. Это не маленькие затраты. Нет, потому что есть под и тянет одна проблема за собой другую. Тариф, который был сейчас применяется, разрабатывался в 2010 году. После этого и заработная плата, электроэнергия более чем в полтора раза подорожала. Пересмотреть на сегодняшний день, к сожалению, его пока невозможно, потому что, опять-таки, для того, чтобы новый тариф принять, он уже разработан, но для того, чтобы его подать на согласование, необходим ряд документов, та же лицензия, тоже спецводопользование. Ми, звісно, вже проводимо таку роботу, але у прийняті средств на це все просто не вистачає. Відповідно до норм, перевірку санітарно-епідеміологічного стану водопровідної води на підприємстві мають проводити щомісяця. Проте коштів і на це у КП «Зміївсервіс» немає. Аналізи проводять раз на рік. Якість води в населених пунктах Зміївського району є в цілому задовільною, але не всюди. Некоторые глубоководные скважины э, содержат повышенное количество железа или втора. Вот э, район э, Бумфабрики, там э, геологически есть опасность попасть, но там немножко повышенное содержание втора. Э, одна из э, шести скважин. В поселке Комсомольской немножко содержит повышенное содержание фтора. На микрорайоне все помнят хорошо железо, та скважина, которая расположена была на, районе, на микрорайоне, содержание воды очень большое количество железа. Радикально решили вопрос бурением новой скважины. Второй момент – это содержание нитратов в колодцах. На сегодняшний день мы постоянно проводим мониторинг тех колодцев, причем как частных, так и общественных колодцев, из которых пьют воду дети до трех лет и беременные женщины, которые стоят на учете с целью профилактики медгемоглобиномии. Это водно-нитратная медгемоглобина, заболевание такое. Мы контролируем содержание нитратов. Аналіз води санстанція проводить і в місцях відпочинку. Єдиний санкціонований пляж у райцентрі належить комунальній установі Зміївський міський пляж. За хімічними та мікробіологічними показниками вода в річці Сіверський Дінець відповідає нормам, але сам благоустрій пляжу потребує покращення. Качество води на пляжі це не єдиний критерій соответствия пляжу з санітарним нормам і требуванням. Люди, які приходять на пляж, вони приходять не купатися, вони приходять відпочивати, в тому числі і купатися. В речке, Северский Данг. А понятие отдыха оно настолько широкое, которое включает: человеку надо где-то помыть руки, человеку что-то он принес с собой покушать, ему что-то хочется выпить. И вот здесь начинается целый комплекс и состояние общей территории, чтобы человек, который за что-то притронулся на объекте, потом не нужно было бежать мыть руки сразу, потому что в руки. И, во-вторых, и качество продуктов, которые либо торгуют там соответствующими сроками хранения мы знаем, что и тоже банальное мороженое имеет свои сроки хранения, и любые другие бутербродные, там наполнители, колбаса и все остальное, это ради бога, абсолютно все нормально. И э, я ничего в этом не вижу, но оно должно просто соблюдаться, вовремя завозиться, вовремя реализоваться, в соответствующих условиях храниться. И в-третьих, самое как бы это ни звучало банально, э, человек должен иметь возможность целый день пробыв на пляже соблюдать, элементарные правила личной гигиены. Почему? Потому что этот вопрос особенно остро стоит. Потому что на пляж, ну, те компании взрослые наши, которые ходят, это одна часть вопроса, но очень много ходят с детьми. Естественно, те, которые бегают везде, руками трогают, все в рот тянут, все. Естественно, что э, э, потом говорить, что это мама не доглядела, я считаю, что это несправедливо. Сначала нужно создать условия, и поэтому и требования к э, организации нашей коммунальной предприятия, которая за все это отвечает, что э, пляж должен быть э, безопасным для отдыха со всех сторон, а не только со стороны речки Северской Донец. Стан воды в речке Северской Донец в санстанции контролируют протягом всего сезона. Пока показники результатов анализов находятся в межах нормы.